Африканского союза. Со мной также сегодня председатель комиссии Африканского союза. Alors, je salue le rôle de la Russie dans la lutte pour les indépendances des pays africains. Ce rôle ne peut pas être oublié par l'Afrique. Et cette amitié, au nom de laquelle je viens pour les 54 pays de l'Union africaine, fait que vraiment nous venons avec beaucoup d'espoir et nous souhaitons bien sûr non seulement renforcer les relations de coopération bilatérale et aussi entre la Russie et l'Afrique, mais aussi parler de la crise et de ses conséquences sur nos États, sur nos pays. И действительно Россия сыграла огромную роль в независимости африканского континента, которую африканский континент никогда не сможет забыть. И именно во имя этой дружбы я в том числе и здесь. Мы возлагаем большие надежды на наше сотрудничество, в том числе двустороннее сотрудничество России и африканского континента, но мы также здесь сегодня и для того, чтобы поговорить о кризисе и о его последствиях. Vous avez suivi les différents votes aux Nations Unies, la position de l'Afrique. Malgré d'énormes pressions, la majorité des pays africains quand même ont évité de condamner la Russie dans cette situation. Et si vous prenez aussi l'Asie, le Moyen-Orient, ainsi que l'Amérique latine, c'est dire qu'il y a une bonne partie de l'humanité qui en réalité est très attentive à ce qui se passe. Et moi, c'est au nom de tous ces espoirs que je suis venu vous voir pour demander de prendre conscience que nos pays, même s'ils sont éloignés du théâtre, sont des victimes de cette crise au plan économique. Как вы знаете, ряд стран голосовал в рамках Организации Объединенных Наций за резолюции, и при этом нужно отметить, что позиция африканского континента очень разнородна, и несмотря на большое давление, многие страны все-таки не осудили позицию России. Можно посмотреть также и на Азию, на Ближний Восток, на Латинскую Америку. Мы увидим, что мир в целом очень следит за развитием ситуации. И я возлагаю действительно большие надежды и приехал сегодня сюда с тем, чтобы попросить, с тем, чтобы рассказать о том, что страны, которые находятся так далеко от места развития конфликта, все-таки испытывают на себе его последствия. Mais les sanctions aussi contre la Russie ont entraîné plus de gravité puisque nous n'avons plus accès aux céréales venant de Russie, au blé en particulier, mais surtout aux engrais et à l'urée en particulier, pendant que notre agriculture est déjà déficitaire. Et ça crée vraiment de sérieuses menaces sur la sécurité alimentaire du continent. Санкции против России еще более усугубили эту ситуацию, и сейчас у нас нет доступа к зерновым из России, особенно к пшенице из России, и что самое главное, у нас нет доступа к удобрениям, потому что ситуация и так была сложная, а сейчас она еще более сложна, и это влечет за собой последствия для продовольственной безопасности Африки. Le mercredi matin, j'ai parlé au Conseil européen, le mardi, en leur disant, oui, vous dites, il y a la guerre, la crise, mais il y a aussi les sanctions. Et il faut que nous travaillions ensemble sur les deux registres pour que tout ce qui concerne déjà le volet alimentaire, céréales, engrais, soit vraiment hors de sanctions. Сегодня утром буквально разговаривал с моим коллегой из комиссии Африканского союза, и я ему сказал, что есть две основные проблемы. Это кризис и санкции. Нужно вместе работать над разрешением именно двух этих проблем, чтобы продовольственные товары, в частности зерно и удобрения, были выведены из-под санкций. Mais il faut aussi, en même temps, si nous voulons nous aider, Monsieur le Président, que ces sanctions soient levées contre la Russie en ce qui concerne vraiment ces